сегодня решил я поехать в небольшой велопоходик. На дворе уже середина октября почти. И хотелось бы поехать в лес, посмотреть, как там. Сейчас там, наверное, очень красиво, потому что я смотрю, сейчас деревья уже все желтые. В одну сторону около 25 километров и обратно столько же. Прохладненько так, где-то плюс 5. Сейчас солнышко вышло, потеплеть должно. Ну, вот такие вот виды открываются, осенние. Двигаемся дальше. Остановился немножко отдохнуть. После очередного пешего подъема уже выехал из Суворова. Вот такой вот вид открывается здесь с бугра. Вон видно шахта Краснолиманская. Много вон строений. Вон тут рядом с дорогой тюрин растет.
я свернул с трассы уже. Вот дубовая посадка. И мне дальше вот по этой дороге вниз ехать. На камень наехал. Ну вот. В общем-то уже вот начинается Никаноровский лес. Пока его еще не сильно тут леса и много. Но это здесь. Сейчас, наверное, будут бежать собачки. Блин, люблю я собачек. Друзья велосипедистов. Вон на колесах сколько поналипало грязюки. О, уже так потеплело, хорошо. Тут начинается хвойный лес. Уже дальше за хвойником дубовый лес. Ребята, не ездите в лес после дождя. Капец. Ну тут вообще такой кусок прям. Опа, вот так. Так, тут вроде тоже чисто. Но трансмиссия вроде чистая. Цепка не знаю. Нет, цепка грязная. Ай, зараза. Грязь мокрая. Чистится. Так, ну вот я и приехал. Вот он, лес впереди. Никаноровский. Дубовый уже начался. Осталось сейчас найти место для остановки. Так, дальше надо ехать или поеду, ладно. Хорошие подлаги. Вот такая вот полянка. Какой-то скат лежит. Ну, вот тут вот можно и костерок развести. Так. Велик. Велик я припаркую вот сюда. Это чтоб не упал. Так, ну буду раскладываться потихонечку. А вот посмотрите, рядом с моим лагерем какая красота растет. Вот такой вот грибок. Блин, красивый. Не знаю, ядовитый или нет, но я в них не сильно разбираюсь. Как говорят, красота обманчива. Так, идем за дровами. Вот это пойдет. Блин, сырые дрова. Я их, наверное, буду пока на солнце складывать, пусть подсыхают. Так, где-то я тут еще дровяняк увидел. Ага, вот. Блин, она вся мокрая. Жесть. Не знаю.
как я распалю все сейчас. Надо пробовать. Да я думаю, что будет нормально. Вот тут на солнышке лежат. Вот тут какие-то тропинки даже, блин, есть. Ну, тут же звери бегают. В принципе, это и понятно. Так, ну вот дровяняка. Ну, какую-то хорошую дровину найти. Ну вот, сухая ветка, блин, растет. Ее если сломать, в принципе... О. И вот ветка лежит. Опа. О. Так, тащим все. Ой, блин. В лагерь. Вот у меня тут еще немножко дровишек есть. Ну уже сколько. Тут эту еще. Тоже вход. Ну, что это такое? Какая-то кормушка, что ли. Так, ладно, короче, буду костер разжигать. Тут расчистил все вот так. Сейчас вот маленькие веточки для розжига готовлю. Так, ну я думаю, это розжига хватит. Так. Сейчас я бумажку возьму. Тут костры полить нельзя вообще. Разгорается потихоньку мой костер. Долго я его разжигал. Ветки сырые. Но вроде пошел процесс. Я уже есть хочу. Не выдержал, съел одну сосиску. Вот там вот только что в лесу. Наверное, не знаю. Мне кажется, что лиса пищала такие звуки, издавала такие писклявые. Может не лиса, может птица какая-то. Но что-то вот мне кажется, что это именно лиса. О, слышали? Ну не знаю, но по-моему лиса. Продолжаю костер разжигать. Вот подкидываю по чуть-чуть дровишки. Я уже поставил воду для каши. Потихонечку готовлю кушать. У нас уже начало 11-го. Вот. Это у нас сахарок. Такая вот она. Не очень привлекательная, конечно. Такая вот походная кашка. Да, неплохо, горяченькая. Решил одну сосиску пожарить, попробовать. Одну так съел, одну пожарил. Давайте немножко прогуляемся. Не достается. Ну, кто там? Да никто! Молодой дуб. То ли желудь пророс, то ли новый корень. Ну, оттуда вот с тех деревьев корень сюда дошел. Растет новый дуб. Вот такой вот камень. Смотрите. Какие-то он, видно, слои многолетние. Вот уже допиваю свой чаек. Вкуснейший. Съел шоколадку. Себе взял к чайку. И вот любуюсь видом
Вон велик стоит. Там он куртку снял, повесил. Вот. Этот дуб уже почти весь пожелтел. Вот так. И вон костер догорает. Сейчас его буду уже тушить. Вот. Ну ладно. Допиваю чай. Собираюсь, выезжаю. Дальше. Так, ну все, я чай свой допил. Теперь мне осталось собрать все. Убраться здесь в лагерь, потушить костер, собрать вещи. И можно выдвигаться. Лагерь прибран, дрова сложены. Все окей. А велик вот здесь. Все, спасибо этому месту. Надо выезжать дальше. Иду сейчас потихоньку. Блин, вообще распогодилось. Уже жарко становится. А, вон их две. Вон они летят. Вон боярышник цветет, поспевший. Много боярышника. Так. Ну класс. Грунт подсыхает. Я надеюсь, что дорога обратно будет более приятной. Так, ну сейчас я... Ой, блин, пока что пехом поднимаюсь. Дальше сейчас посмотрю, там можно ехать. Не, грунт еще сыроватый, конечно. Под ногами скользит. Сейчас будем по обстоятельствам смотреть. Класс. Никаноровский лес во всей своей красе. Осенний. Вот, там такое дерево классное дальше. Все дерево краснючее. Я не знаю, что это за дерево. Пушистое такое. Класс. Листья еще не осыпались. Видимо, только недавно пожелтело. Вон даже еще зеленые листики остались. А вот оно только-только. Вот это, наверное, листья, которые потемнее, они, наверное, только начинают желтеть. Да. А вот эти, видите, как оно? Сначала они, походу, темнеют. Просто. Ну, зеленые, потом темнеют. Потом краснеют. А потом он там внизу аж желтеют. Вот так вот, да? Ну, тут такое мое предположение, не знаю. Выдвигаемся дальше. Вот потихоньку иду пешком, потому что дорога еще размыта. Ехать здесь опасно. Вот такой шиповник здесь уже спелый. Уже переспелые. Ой, улетел. Вот этот. Вот такой вот сейчас попробую. Кто не знает, шиповник съедобная ягода, вкусная, полезная. Чай даже с ним можно делать. Почитайте за нее. Так, пробую. Кисловатый. Не доспел. Еще надо... кислый. Так, ну в общем я потихоньку поехал. Тут уже дорога по суше, поровнее. Сейчас буду спускаться вниз. Я тут смотрю, следы накатанные есть. Решил заехать, потому что следы ведут в сосняк, сосновый лес. Смотрим, что у нас. Слушайте, ну довольно-таки уютно. Ковер прям с иголок такой красивый идет.
Деревья такие ровные, сосны растут красивые. Красиво, ничего не скажешь. Кстати, искусственно насаженный. Ну, он уже как бы подрос, этот лес. Одичал и неплохо живет здесь. Новые деревья, сосны растут. Даже дубок тут растет. Ну, представьте, посреди хвойника. Вот шишка. Вот. Ну, тут полно. Вон там вот я смотрю, дальше там, по-моему, поляна. Я вот не знаю, сейчас велик у меня там стоит. Наверное, заведу велик сюда, чтобы он там на виду не был. Пойду туда на поляну прогуляюсь, гляну. Потому что там, так смотрю, солнце, травка какая-то зеленая просвечивается. Вот я зашел в лес сюда поглубже. Посмотрите, какие сосны. Высоченные, просто высоченные. Был в половину меньше. За 20 лет вымахал, ой-ой-ой. Так, ну мне двигайтесь сюда. Как-то надо тут пробраться. Думал, тут поляна. Тут, по-моему, уже к тому месту выход, как раз куда я и собирался зайти. А тут, хоп, я уже, получается, здесь. О, повалена куча деревьев. Тут тут пожар был. Много чего погорело. Лес, конечно, бомбический. Вот я уже подхожу к озеру. Сейчас зайду. Там на берегу умоюсь, наверное. И велик немножко, наверное, протру от грязи тоже. Фух. Так. Вот подхожу к озеру. Холодненькая уже. Так. Сейчас, короче, обмою велик. Так, слегонца. Все, и буду уже выдвигаться домой, потому что уже полвторого. По вот этой вот дороге буду пешком подниматься. Тут сложновато заехать. Хоть в мокрую, хоть в сухую погоду. Ну вот поднялся на бугорок. Вот такой вот вид открывается. Тут, в принципе, вся гектовая балка. Как на ладони. Красота. Из заповедника гектовой балки, шел пешком по этой дороге. Там вот осталось село Никаноровка в стороне, мне ехать в ту сторону. Вот. Так что покидаю это место, короче.